Продается евро-трехкомнатная квартира в центре Краснодара площадью 58 квадратных метров за 15 миллионов 700 тысяч рублей. Конечно же, с ремонтом, мебелью и техникой, абсолютно новой. В первом санузле есть стиральная машина и сушильная машина. Проходим во вторую. Тут душевая кабина и красивая умывальная. В первой спальной комнате... Что еще есть? Есть еще и черный красивый шкаф. Проходим в коридор, оттуда во вторую комнату. Вы ее скажете, что это зал, и вы будете правы, но на ней можно спать. Теперь проходим в кухню-зал, из которой есть выход также на лоджию. Если вам нравится данная квартира и хотите посмотреть ее вживую, напишите по контактам внизу или сразу звоните. До свидания. И, кстати, выход вот здесь.